Эй, Адора. Ты в порядке? Да, в порядке. Только очень устала. Думаю, нужно поспать. Катра, ты не против, если я посплю сегодня здесь? Просто Стрелок и Глиммер заняты друг другом, и я не хочу им мешать. Если хочешь. Я схожу за одеялом, лягу на полу. Адора. Не будь дурой. Места хватит. Распусти уже свой глупый хвостик. Так все волосы к 30 повыпадают, если будешь с ним спать. Просто мне нравятся волосы. Ну, хоть за что-то можно Прайму спасибо сказать. Ведь теперь у меня классная стрижка. Нет, я говорю... Адора, все норм. Это же шутка. Ты оценила. Мне лучше. Спасибо, что спасла меня. Спасибо, что вернулась. Я не могла иначе. Я исправлюсь. Я так виновата. Мне жаль. Это больше не повторится. Но извинения не могут все исправить. Если захочешь меня прогнать, я уйду. Я тебя не прогоню. Останься со мной. Я так скучала, Катра.